То есть я встретилась с Автомайданом, попросили помощь, попросили консультацию, и уже на протяжении более недели ко мне поступают звонки, а это уже больше полутысячи звонков, людей, которые были на Межигорье 29 декабря. Uh -huh. Люди остались сам на сам с правоохранительными органами. Гаи составляет рапорта с задними числами терроризируют дома, как и самих людей, как и их родственников, соседей. Сейчас мы работаем над тем, все-таки, чтобы выяснить, откуда у сотрудников ГАИ есть сведения, которые как бы, не содержатся да, в интернете, либо еще где-то. То есть это съемные квартиры, личные номера. То есть звонят, приходят, стоят машины ГАИ под домом, пытаются составить протоколы с задними числами. Спустя ніділя, дві дітей. При чому тут ГАЇ? Взагалі? Я, я, я не розумію. Я, я не великий фахівець, але мені uh -huh. здається, там є прокуратура, якісь слідчі органи. Гаї такі дяді з такими палками, я знаю. Вони так зупиняють і кажуть, ви порушили там от там швидкісний режим. От, подивіться uh -huh. сюди, з вас там 200 з чимось гривень, чи я не знаю, 500, чи я не знаю скільки. На самом деле, как бы, ми зараз час столкнулися просто з беззаконням, іменно сотрудникам ГАІ. То есть шла колонна на Межигорье, да? то есть колонна шла, не нарушая законодательство, то есть по 5 машин пропускали идущие машины. Спустя где-то уже после 29 числа, спустя где-то неделя, дня 4, начали появляться рапорта сотрудников ГАИ, передвижных постов, либо стационарных, о том, что автомобиль такой-то, водитель автомобиля такой-то не остановился на требования сотрудника ГАИ. Множество есть видеорегистраторов, когда машины проезжали по ГИ, никто не останавливал их. То есть есть инструкция, то есть сотрудник ГАИ должен понятным способом сообщить водителю автомобиля о том, что он его останавливает. Будь то палочкой, рукой, свистком. Данных каких-либо сведений, подтверждающих, что кого-либо из колонны, которая следовала 29 числа на Бежегорье, Данных доказательств нет. Единственным доказательством, которое сегодня существует, это рапорт сотрудника ГИ. Более того, есть инструкция, да, если не остановился, не остановился автомобиль по конкретному да, посту, сообщается на следующий пост. И следующий пост останавливает этот автомобиль. Либо начинается преследование. То есть это все предусмотрено. Никто не останавливал, не останавливал автомобили. Никто не передавал следующему посту. А -а -а. И uh, у меня был даже случай, когда звонил один из uh, автомайдана водителей и говорит, что мне позвонил сотрудник ГАИ, говорит о том, что нас заставляют писать рапорта. Не приходите к нам, пожалуйста. Uh, меня угу. зацикал вот этот момент. Ви сказали, йшла колона п'ять машин. Тобто, ну я собі важко уявляю, що в законодавстві написано, що можна їздити в п'ять машин в одному чи ну є. Тобто, правила дорожнього руху. Колона вважається, якщо більше п'яти машин їдуть как бы, вслід друг за ми. А ми можемо визначити колону як хочемо чи би на шлюб їдемо. Чи кудись ми да. зібралися, і ми п'ять машин і і і їх і їдемо да. собі? Якщо ми їдемо один за одним, і не так п'ять ну, п'ять машин. Так не О, да. на не нарушає можу... рядності, Так. Да. і ми значить їдемо. Це це в законі не не написано, що за це можна не бути перес, переслідувати. Да. Более того, є е, регістратори. Є відеорегістратор «Рубеж». сейчас мы просим депутатов все-таки сделать запрос база данных которая хранится в видеорегистратор рубеж кто ее держатель и зарегистрирована она вообще в министерстве юстиции потому что данный видеоконтроль согласуется с другими базами данными и уже по другим базам данных мы видим то есть в аресте автомобиль не в аресте то есть что с этим автомобилем? И по данной базе, то есть пройдя колонна автомобилей, фиксируются номера автомобилей и машин. И уже исходя из номеров, да, марок моделей, ставятся галочки, какие машины ехали. И на сегодняшний день те стационарные посты, где есть у нас данный видеоконтроль, они останавливают эти автомобили, потому что они у них сразу звенят и вот едет этот автомобиль. Тех, у кого нет вот этой базы, это передвижные посты. На сегодняшний ага. день многие автолюбители, которые ездят, да, и были в, в том числе 29-го на Межигорье, говорят о том, что у сотрудников ГАИ списки автомобилей. То -то и номерных это... знаков. То есть, кто их выдавал? Мы уже этот вопрос поднимали не раз. Все-таки, кто дает приказы? А чему вы не можете, я просто пытаюсь, чему mm -hmm. вы не можете написать там, заяву про злочин? Да. Уже и есть. в прокуратуру. Вот есть свиробитные ГАИ, угу. и они створяют злочин, ну хай проверять, ця прокуратура, а первоначально да. да, дело в том, что по Автомайдану, слава богу, отозвались множество адвокатов, которые сегодня, на сегодняшний день, мы когда первоначально столкнулись с проблемой, что мы должны помочь людям, то есть взяв на себя ответственность получать звонки. И эти звонки были круглосуточно, то есть говоришь с одним человеком, уже три человека тебе звонят, то есть очень тяжело, действительно, было. А сейчас мы столкнулись с другим уже людям нужна помощь в суде. И есть адвокаты, которые ими занимаются конкретно. А какие по... а, а, склад злочин, я, я разумею, что в суде. Не остановка. Дело в том, что как бы а, сотрудники ГАИ, а, а, привлекая к админ ответственности конкретного водителя привлекает его по статье 122, часть 2 а это лишение прав от 3 до 6 месяцев. То есть, а таким за что? За то, что он не, не остановился. остановился. да. И это смотрим дальше. То есть это надо для чего? Для того, чтобы Автомайдан лишить да, да, прав да. и чтобы Автомайдан перестал существовать как таковой. Я понимаю, что это очень такой адвокат дьявола теперь я, но почему не можно... Ну, оскільки, якщо ви доводите, я mm -hmm. не знаю, я журналіст до певної міри, принаймні, я маю не вірити нікому. Але якщо я собі уявлю, що я вам повірив, що дійсно mm -hmm. це все правда, і так далі, і так далі, і там є порушення, чому не можна зробити зустрічні порушення, ми їхали і дійсно його бачили. Він стояв з пляшкою горілки, оцей міліціонер, mm -hmm. і yeah, був п'яний. І написати абсолютно свідому, хоча і фальшиву, заяву про злочин. Як вони пишуть заяву про злочин на мене, то єдиний спосіб у мене якось відповісти: сказати, ну а що ж я маю робити? Він стоїть з пляшкою і пляшкою мені махає. Ну я не знаю, чи входить це в ви кажете всіми можливими заходами показати, що він мене зупиняє. Чи входить туди, окрім палочки, руки? какие-то там жесты, ще махание пляжкой, грилки, а ну вставай здесь, я тебя останавливаю вообще. Да, то есть есть люди, которые звонят, и можно мы вот так напишем, либо а -а -а. так скажем. Нет, все-таки цель и Евромайдана, и Автомайдана, то есть быть э, Да, действительно, быть европейцами и бороться законным путем. То есть все заявления, а это уже около 500 звонков, да, и разные. люди. Люди звонят абсолютно, то есть у них разные рождаются в голове провокации о том, что вот почему нас обижают, и мы хотим, нельзя. И мы каждому, то есть уделяя на каждый звонок по 10-15 минут, после чего человек просит, а повторите, я запишу теперь. Это действительно вот очень тяжело, и морально тяжело, и забирает огромное количество времени. Но а, даже при том, что приходят к, люди, к людям домой сотрудники ГАИ, у которых выясняешь, кто вас сюда прислал. Тобто, ви люди не то є просто так ви не можете прийти. Более того, іміє на руках рапорт сотрудника Гаї. Я про це не чую. Ще був Якось да. інакше це все. Я коли мені почали розповідати, що є такі люди, які приходять гаїчники. Прямо до да, дому, Прям дамо. я кажу, що а можна не відкрити, сказати, алло, я не розумію, да. чому я маю тобі відкривати двері. Можем говорить так, но тем не менее, как бы я людей и э, наша группа адвокатов просит все равно контролировать это. К вам пришли, Звернитесь сами до сотрудников ГАИ, то есть по месту жительства, выясните, составлен ли протокол. Мы э, не раз говорили об этом по телевидению, пожалуйста, сотрудники ГАИ, уведомление письменное. Пошли письменные уведомления, пошли телеграммы. Но тем не менее, есть случаи, когда они приходят к престарелым родителям. Угу, я знаю, такие У меня есть случай, когда родители э, с испуга написали, да, это наш сын ездит на таком-то автомобиле. Я слышал, что был он в Межигорье. Подписали и отдали. Все то есть... Не нельзя. И мы говорим, вы... я не... еще да, выпадки, есть... когда не была людина. У меня знакомый поехал не перед новым роком Рыба там, я по дороге на Межигире там есть какая там норвежская рыба. Да, есть такое. Да, и он поехал, да. и там кто-то его А есть, которые ехали... говорит, Я да. не на автомайдан, я по этой А есть те, которые ехали к родственникам, это были праздники. Есть, которые, например, вообще случайные в этой были колонии люди. И они опять же мне звонят Симферополь, звонят Севастополь, и говорят к нам, сотрудники ГАИ приходят с рапортом, что я был на Межигорье. А есть же и нюансы видеоконтроля рубеж, которые могут не заметить одной цифры, не идентифицировать. Могут не идентифицировать машину. И тем не менее, это все рассылается.